27 октября под Чебаркулем в Челябинской области произошло дорожно-транспортное происшествие, в результате которого погибли 4 человека. Рано утром на автодороге Чебаркуль-Мисяш М5 произошло лобовое столкновение автомобиля «Лада Калина», который при неустановленных обстоятельствах выехал на полосу встречного движения, и с движущимся во встречном направлении автомобилем Ford Focus, в котором ехала семья из Сосновского района. В результате ДТП погибли водители обеих машин, а также пассажиры Ford Focus, женщина и ее 6-летний сын. Еще одного 11-летнего мальчика из объятой пламенем машины спас уроженец Таджикистана Осман Мамутов, который ехал по этой же дороге в аэропорт. Я вез жену в аэропорт, когда увидел, что произошло ДТП. Далеко в кювете я увидел автомобиль, из-под капота которого вырывалось пламя и стало перекидываться в салон. Я подбежал с огнетушителем, открыл дверь заднего пассажирского сиденья и увидел руки, которые тянул ребенок. Я схватил его, распутал ногу, которая зацепилась за что-то, и потом донес до дороги и передал ребенка своей жене. Мальчик сказал мне, что в автомобиле его родители. Я вернулся к автомобилю, просил огнетушители у остановившихся водителей, но их не оказалось. В следующее мгновение пламя разгорелось настолько, что мы уже ничего не смогли сделать, рассказал Осман. Лейтенанту Мамутову всего 23 года, он уроженец Таджикистана. В Чебаркульской дивизии молодой человек служит всего несколько месяцев. Управление ГИБДД ГУ МВД России по Челябинской области готовит ходатайство перед командующим Центрального военного округа о награждении военнослужащего. Руководство сказало: молодец. Сейчас вроде даже хотят к награде представить, но я не гонюсь за этим и героем себя не считаю. Если бы всех спас, то, может быть, был бы подвиг, говорит Мамутов. Между тем, как передает 74.ru, Осман и его жена Регина сожалеют, что другие люди стояли и бездействовали. Очень жаль, что другие люди, которые приехали раньше, ничего не сделали, а только стояли и смотрели, добавил мужчина. Мы с мужем стали одними из первых свидетелей этого ужаса. Страшно было очень, написала она на 74.ru. Мой муж, не раздумывая, побежал в горящую машину с целью спасти хоть кого-нибудь. Только мальчика смог вытащить. Как же он плакал. Он просто умолял спасти родителей. Но было уже поздно, было слишком много огня, никакие огнетушители не помогали. А больше всего возмутило то, что когда мы подъехали туда, там уже стояли двое мужчин, которые могли и остальных спасти, но тупо стояли, курили и смотрели на огонь, который еще на то время не сильно распространился. И все прекрасно слышали крики оттуда. Но никто не пошел и не помог мужу вытащить еще хотя бы кого-нибудь. Так и остался мальчик-сиротой из-за трусости нынешних мужчин. Спасенный ребенок находится в Чебаркульской больнице.